Впереди 3 дня выходных, и вот мы снова в аэропорту Гданьска. Всем привет! Вот начинается наше следующее путешествие. Мы летим в Стокгольм. И вот сейчас мы погрузились в самолет, это Ryanair, и где-то через часа полтора мы уже должны быть там. Так, ну мы наконец-то в Швеции. Сидим в автобусе, который отправляется из аэропорта Скавста в Стокгольм. Правда, не обошлось без некоторых приключений. Наш самолет из-за тумана не мог сесть, и мы сделали, наверное, кругов 5 и болтались над аэропортом минут 45. Потом с третьего раза мы сумели объяснить женщине на паспортном контроле, что мы не полетим назад из Швеции в Украину. Вот, и сейчас нам предстоит 80-минутная поездка в центр Стокгольма, а потом еще 15-минутный поход в наш отель. Надеюсь, что там уже будет без всяких приключений. Шведские автобусы очень порадовали. Здесь можно зарядить телефон прямо от сидения, и еще есть бесплатный Wi-Fi. Мы гуляем по Стокгольму, погода отличная, не зря Катя подбирала ее несколько недель подряд. Это получилось, и солнечно, очень ярко, классно, тепло, в принципе, градусов 12, наверное. Пока все очень нравится, классно, красиво. Только что были в городской ратуше, это вообще очень интересное место, об этом потом еще расскажем, покажем. А сейчас мы двигаемся в центр смотреть на самый, наверное, исторический район. Стокгольмская ратуша – это одна из самых красивых достопримечательностей Стокгольма. Она считается символом шведской столицы. Ратуша или Статсхусет построена на Королевском острове Кунсхольмен в начале 20-го столетия. Это один из 14 островов, на которых стоит Стокгольм. Именно здесь шведская королевская семья ежегодно устраивает банкеты в честь нобелевских лауреатов. Старый город или Гамластан занимает целиком небольшой остров Статсхолмен. Гамластан когда-то представлял собой отдельный город, но сейчас это исторический центр Стокгольма, привлекающий толпы туристов. Старому городу удалось сохранить свою средневековую атмосферу. Тут можно часами блуждать по узким старинным улочкам. Большинство зданий здесь были построены в 17 веке, но многие из них стоят на фундаментах более древних построек. Кулинарным достоянием Швеции считаются булочки с корицей. Их едят на праздники, в будни, дома, в кафе. Аромат корицы доносится из каждой пекарни, в которых можно еще и согреться горячим чаем, потому что в ноябре в Швеции совсем не жарко. Метро в Стокгольме – это отдельная достопримечательность, которую точно стоит увидеть. Тут есть очень много красивых станций, но если у вас нет времени, можно ограничиться 3, как сделали мы. Все они расположены на одной линии, синей, и идут подряд. Ротхусет, или ратуша по-шведски, это очень красивая станция в красных тонах. Это цвет городской ратуши, в честь которой она названа. Т-Централен – это центральный вокзал Стокгольма. Тут вместе сходятся практически все возможные виды транспорта, поэтому это место почти невозможно пропустить. В
противоположной стороне от Т-Централен по синей линии находится станция Кунгстредгорден. Так называется расположенный над ней парк в центре Стокгольма. Про музей Васа я читал давно, и для меня это был пункт программы, который никак нельзя было пропустить. Васа – это идеально сохранившийся шведский корабль 1628 года, который затонул в первый же день после спуска на воду, пролежал на дне моря более 300 лет и был поднят в 1961 году. Корабль выжил только потому, что в холодном и не очень соленом Балтийском море не водятся ракушки-древоточцы, которые быстро бы съели Васу в теплой воде. Шведы отлично справились с его консервацией и восстановлением, хоть это и заняло у них больше 20 лет. Сейчас это один из самых популярных музеев Швеции, и, надо сказать, вполне заслуженно. Он в деталях показывает историю корабля от строительства до затопления и потом поднятия, рассказывает про историю Швеции того времени, жизнь на борту и еще очень много интересных вещей. Вчера весь день мы бродили по городу, набродили, наверное, километров 15. И сегодня мы посещаем Скансен, гигантский музей под открытым небом. Нам дали брошюру при входе, там написано, что тут 300 тысяч квадратных метров площадь этого музея. Тут куча каких-то исторических зданий, все это совмещено с зоопарком, с аквариумом и еще много с чем. Попробуем посетить хотя бы историческую часть. В Скансене совмещаются три довольно разные части. Первая – это исторический район с домами 18-19 века, где можно посмотреть, как жили шведы в то время. В каждом из этих мест вам расскажут и покажут что-нибудь из жизни шведов в доиндустриальную эпоху. Вторая часть – это дома с отдаленных ферм и пастбищ, привезенные в Скансен со всей Швеции. Тут можно встретить и домики на курьих ножках самов с севера, и дома фермеров 17 века, и какие-то загадочные строения, предназначение которых сразу вообще не угадаешь. Третья часть – это небольшой зоопарк. Тут по территории ходит павлин, бегают упитанные и не боящиеся людей белки, можно посмотреть на медведей, сов, северных оленей и других животных Швеции. Есть даже бассейн с тюленем. Вечером мы пошли в музей современной фотографии, который называется «Фотографиска». У этого музея есть один большой плюс по сравнению с остальными в Стокгольме. Он работает до 10 вечера, а не до 6. Сегодня уже понедельник, наш третий день в Стокгольме, и сегодня мы заканчиваем нашу экскурсионную программу. На самом деле я думал, что мы закончим ее еще вчера, но у нас есть немножко времени до автобуса, которым мы поедем в аэропорт. И мы решили пойти в Королевский дворец, который мы пропустили раньше, ну и просто еще дать кружочек по старому городу. В центре Стокгольма на набережной можно увидеть красивое здание с почетным караулом возле дверей, постоянно окруженное толпами туристов. Это и есть Королевский дворец. В средние века на этом месте стояла просто крепость, а спустя некоторое время к укреплению был пристроен жилой корпус, где поселилась королевская семья.
Во дворце сейчас размещаются апартаменты короля и королевы, кабинеты членов правительства, королевская библиотека, тронный зал, королевская сокровищница, арсенал и музей античности.